кредит оборонным компаниям длинный кредит на 500 миллиардов и они тогда начинают как говорится 24 часа значит 7 дней в неделю отправлять свое вооружение угрожать россии как бы надо ну в общем то как бы и нечем я хочу сказать что это самая отвратительная структура которая работает по принципу круглая тащи квадратная кати». Мы видели взлетную полосу, которая идет практически из воды, начинается, по крайней мере, световая дорожка начинается непосредственно в воде. Эти квартиры не для вас. И вообще восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І ми розпочинаємо нову еру ненависті, гніву і опльовування Дональда Трампа. Запомніть мої слова, запам'ятайте їх і обов'язково побачите і перевірите не в одній з наших програм. А от чому я вам розкажу за мить? Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбаналай і коментуйте. Коментуйте, почути полашене. Тим паче, що сьогодні буде о як багато смачного. Одним словом, ви вже знаєте, Дональд Трамп сказав своє рішуче слово. Буде все ж таки бити по Росії, бити економічно не одразу а через 50 днів. Але зрештою, це все одно не дуже приємно. І це при тому, що Дональд Трамп пропонував таку угоду вигідну для Росії, що треба бути повним ідіотом, щоб від неї відмовитись. А Путін хто? Правильно, ідіот. Тож тепер замість пряника, яким Трамп манив Росії Путіна, буде кнут. Це розуміють і самі пропагандисти. Кажуть про те, що Трамп грає і кнутом, і пряником, коли він намагався, нібито задобрити Москву в Кремлі. Одразу сказали: не сподівайтесь, не вийде. А потім, мовляв, готувалися до того, що Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки будуть Росію притискати умови. кажуть в Росії неприйнятні. Зачекайте, він же пропонував вам багатство. Він же пропонував вам заробляти, вкладати в благополуччя росіян, а не відправляти їх на смерть і окуповувати непотрібні для вас території. Але саме ви цього не захотіли і відмовитились. Тож тепер росіяни абсолютно правильно готуються до кнута. економічного зашморгу і того, що Україна буде тепер, слава Богу, набагато більше озброєння. Метод ну і пряника... Действительно будет работать, и когда Трамп нас пытался умаслить красивыми речами, значит, и все остальное, коллеги, которые в администрации президента и других организациях занимаются вот, переговорным треком с американцами, тогда мне уже говорили, вы, типа, сильно рот-то не раздевайте, вы еще увидите, как Трамп будет пытаться нас прессовать, потому что мы не договоримся, те условия, которые он выдвигает, или наши условия его не устроят, поэтому нам еще предстоит через Кнут пройти». Значит, что может он сделать? Первое ⁇ это блок экономических мер воздействия. Это, скажем так, напрямую воздействовать ему уже очень сложно, практически исчерпаны все, любые механизмы. Это воздействие вторичное на каких-то партнеров. Второй момент ⁇ это, конечно, возобновление поставок военных. Это, как минимум, возобновление тех поставок, которые были со стороны Байдена, а они будут идти до конца 2025 года. Вот Второй момент, Трамп может раскрыть новые свои какие-то поставки. Как количественные, то есть э, запустить так называемый ленд который не заработал у э, Байдена. Это кредит оборонным компаниям, длинный кредит на 500 миллиардов. И они тогда начинают, как говорится, 24 часа, значит, 7 дней в неделю отправлять свои вооружения. Но я думаю, что это маловероятный сценарий. Я думаю, что могут передать новые типы вооружений Украине. Я до речі, вам хочу нагадати, що, попри офіційну риторику пропаганди, росіяни досить непогано знають, що американське озброєння ефективне, що воно дуже точне і воно справді знає, як вбивати. Саме тому кожен раз від гаубиць хай марсів, танків і, звісно, аж до ракет і літаків. Кожен раз росіяни погрожували щонайменше ядерним апокаліпсисом, намагаючись спинити постачання нам озброєння. Ну а зараз, звісно, журавльов, який сам давним-давно мріяв зґвалтувати черепаху в європейському борделі, каже про те, що Трамп налякає Росію тільки якщо прийшла паслом нігре трансвістіта. Боже мой, яка іронія, який сміх, який юмор. Мовляв, санкції і зброї топшик. І сам Дональд Трамп знає, що погрожувати нічим. Зачекайте. По-перше, саме таких санкцій не було. По-друге, ще не було, ну, наприклад, далекобійних ракет, які можуть долетіти до Москви. Правда, це ж нове? Якщо це пшик, то чого панікувати? Давайте подивимось, як ваші системи протиповітряної оборони аналогів ні, з ними впораються. Нашому любимому трампу. Його заявлення у нього буде в понедільник, якийсь там уже. Все, если вот он чем может напугать Россию, так это может. Если он пришлет тот послом негротрансвестита. Все остальное, это не очень. Ну, а я прямо скажу, ну, все остальное, там, санкции, 500% там этих, как их, пошлин, это все не работает. Ну, он, же, он и сам это прекрасно знает. Вот, он сегодня так, мы можем, конечно, гадать там, на ромашке, там, любит, не любит, к сердцу прижмет, там, сказать, черту пошлет. Можем так, это, ну, и это будет гораздо более продуктивно, чем слушать выражения Трампа и, в общем-то, на основании этого делать какой-то логический вывод. Сильно сомнительно, что можно сделать какой-то вывод. Угрожать России как бы надо, ну, в общем-то, как бы и нечем. Вот весь этот вариант. Все можно сделать. Он прекрасно понимает, поставить эти вооружения и так далее. Мы же прекрасно понимаем, они же там рассказывают, что у них там нет там ничего. У них танков только у одного НАТО в три раза больше, чем у нас. Кораблей в четыре, самолетов в два и так далее, и так далее. Можно перечислять. Они говорят, у нас там нет. У них это есть. У них нет для нападения. Вот это им не хватает. А для защиты у них есть. Поэтому мы прекрасно, прекрасно понимаем, говорим, что нам это как бы нападать туда они, мы не, даже не собираемся. Но мы это не собираемся, а они-то собираются. Вот об этом и идет речь. Поэтому, когда Зеленский приезжает там и просит. Знаете, раньше вот террористы, они как бы когда что-то зарабатывали, они просили говорят, деньги и вертолет. А он сейчас деньги и беспилотники. Дайте мне деньги и беспилотники. В общем, такой же террорист и что он там еще, может, придумать им, это не имеет значения. Потому что всем понятно, что Украина рано или поздно заканчивается. У них два варианта. Два. Первый вариант – это отдать его, как бы, на милость победителю. В общем, к чему и склоняются там многие. И второе – вступать в войну. Других вариантов просто нет. То есть они говорят, там, канцлер Германии, мы будем воевать, там, что мы не дадим возможность победить России, да, и там, будем воевать. До последнего хохлава будете воевать. Он-то сам не собирается туда никого посылать вот эта коалиция, так сказать, выдающих желаемое за действительное, они сегодня вот э, планируют, э, у них большое желание, понимаете, э, что мы сейчас еще дадим там что-то Украине, и она будет там дальше сражаться. Не будет она сражаться. Вот сегодня мы идем нарастающими темпами. Добрый хоть, что в Украинах НАТО, чем мало россиян, которые осознают, что воевать, помирать за Путина, поддерживать его режим и в целом поддерживать сучасную Россию, Сенсу немає, ось тільки питання в тому: а наскільки вони стають прикладом для інших росіян? Хлопець в Іспанії зізнався, каже, що його країна зробила все, аби він її покинув. Він чотири роки був в армії Російської Федерації, а тепер каже, що це найогидніше із структур, де кругли тягнуть, а квадратне ганяють. Смислу, людяності, розуміння, що ти робиш в цій армії, просто не існує. Він каже, що він медик, але країна його втратила. Тепер він в Іспанії і мовчати не збирається. Він агітує і закликає інших росіян не воювати чи не бути частиною цієї системи. Добре, що цей росіянин точно може порівняти тепер життя на заході та загніваючи запад, і що таке сучасна процвітаюча і багата Росія. І вибір очевиден краще лишатись в Іспанії. Моя страна сделала все для того, чтобы я ее покинул. За моей спиной почти 4 года службы в армии России. Я хочу сказать, что это самая отвратительная структура, которая работает по принципу круглое тащи, квадратная коти. Без смысла, без человечности. Страна потеряла не просто гражданина, но и квалифицированного медицинского специалиста. Я больше не молчу. Я действующий военнослужащий Российской Федерации. Я не могу быть уверен на сто процентов, что это безопасно для меня. Но сейчас я нахожусь под защитой королевства Испании. Не обязательно воевать, не обязательно быть частью этой системы, которая уничтожает жизни как изнутри, так и снаружи. Я выбрал не копать окоп, а копать песок ногами на пляже. Ну і росіяни вже дивляться у дзеркало, точніше у північну Корею, і бачать себе в майбутньому. Он Марія Захарова із вічно підмоченою репутацією в захваті від КНДР. каже, розвиток вражає просто новиласи Вігас. Десятиліття санкцій не задушили країну, не поставили її на коліна, хоч захід і намагався. А ще курортне місто, яке побудували, Боже, море вогнів, злітна смуга світиться з води, сучасні готелі і смачна кухня. Ну, а тепер давайте розберемося, що за цим стоїть. По-перше, Північна Корея будувала все це не на свої гроші, а на гроші китайські. По-друге, майже більша половина курорту так і не готова. Не встигли, не змогли. Зрештою, працювати на цих курортах будуть вічно голодні співробітники. Які мають голодних дітей, голодні сім'ї, тому що їжі в північній Кореї в принципі бракує. Раз на десятиліття обов'язково декілька мільйонів північнокорейських мешканців помирає через голод, через санкції і через систему правління Кимчин Ін. Якщо Марія Захарова це бажає росіянам, то хто ми такі, щоб її спиняти? Є щось таке, що вас дійсно поражає, удивляє кожен раз при візиті в Кенде навірно дві речі. Одна традиционная, а вторая вот в этот раз случилась впервые. То, что традиционно поражает, это развитие страны. Посмотрите, страна десятилетиями находится под действием санкций. Причем, да, это изначально санкции, которые были введены Совбезом, с одной стороны, легитимны, но с другой стороны, мы же прекрасно видим, что задача тех, кто их приносил в Совбез, оказалась не той, которая была декларирована. Это опять же превратилось в сдерживание, в удушение, в попытку затормозить развитие. И темпы, которыми страна развивается, несмотря ни на что, ни на вот это зловредное, бесконечное желание Запада сделать невозможным любые отношения, любые финансовые транзакции, любые а, способы взаимодействия с а, миром, а, темпы развития страны действительно поражают. А то, что, ну, на мой взгляд, стало таким открытием для нас, для всех, кто сегодня приехал и кто находится сейчас здесь, на территории КНТР, это, конечно, тот самый город, город-курорт сам, который нас сегодня радушно принимает. Я думаю, что это поразило всех. И мы вчера, когда прилетали, видели море огней. Мы видели взлетную полосу, которая идет практически из воды, начинается, по крайней мере, световая дорожка начинается непосредственно в воде проходит она через курортную полосу, что я тоже вижу, честно говоря, впервые огромное количество самых современных отелей с развитой туристической инфраструктурой и пляжи. Правда, не было возможности испытать на себе, но масштаб того, что мы видим, хотя и со стороны поражает, и спортивная инфраструктура, и возможности для семейного отдыха. Кстати говоря, вот кухню мы попробовали, и тоже нужно сказать, что богатая, вкусная, с элементами и традиционной кухни корейской, и с элементами э, того, что знакомо, ну, например, э, нашим гражданам. Э, поэтому вот это действительно открытие этого раза. И комедия, когда днем давно, перетворилась на трагедию. А мы майже сбои дожили до того, что там отбывается. Мешканте Мариуполя в шоте. Будинки снесли, а на их месте строят ипотечное житло. Іпотечне, це те, що за гроші і їм, тобто тим, хто втратив це помешкання, нічого не дають. Депутатка заявила, відновлювати і платити має Україна. А де ж справедливість питають мешканці? Я б скажу, де справедливість її немає. Вона померла спочатку в Маріуполі, потім в Оленівці, а тепер вона помирає у багатьох багатьох російських колоніях, де, наприклад, перебувають захисники Маріупольського гарнізону, які вийшли на захист таких покидьків і покидьок. Які зрадили свою батьківщину, перейшли на бік Росії і Путіна і чекають помешкання, а помешкання не буде, тому що все, що було ваше, тепер воно путінське. Але ви, принаймні, шмарамойки на свободі. Ви вільні люди, які в безпеці і вам нічого не загрожують. А от азовці і інші захисники Маріуполю загонся в геть інших умовах. Тож за них ми обов'язково і поборемося, і надамо все можливе, що тільки може надати Україна. А вам? Вам так и треба. Это и есть русская весна. Уважаемый Антон Викторович, сегодня 8.07 обращаются к вам жители снесенных многоквартирных домов 75 и 77 по улице Куприна. На месте наших домов и разбитые обещания. Нам не просто не дали новое жилье, а собираются строить ипотеку на месте наших разрушенных домов. Согласно статье 40 Конституции Российской Федерации, каждый имеет право на жилище, а не на кабалу в виде ипотеки. В соответствии с федеральным законом 131F3 об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации, органы местного самоуправления обязаны обеспечивать жилищные права граждан, а не создавать новые финансовые обременения для тех, кто и так находится в отчаянном положении. Бездействие в данной ситуации на наш взгляд противоречит этой норме и ущемляет наши конституционные права, заменяя обещанное жилье на недопустимую ипотеку. Представители Жорвневой администрации в лице Володина и Черного давали неоднократное обещание о том, что жители наших многоквартирных домов получат свои квартиры на этом же месте, наших снесенных домов. Видео имеется. Депутат ДНР Шишкина Елена на собрании жильцов наших двух домов в жахливой администрации прямо сказала, что на месте нашего снесенного дома будет действительно строиться ипотечное жилье и будет отдаваться до 10% квартир с этого дома нашему городу. На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ведь у нас осталось не так много семей, ответ не понравился. Цитирую. Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия. Сказать, что мы в шоке, это ничего не сказать. На, бес... На бескос мы не согласны. Мы не просим милостыни, мы требуем соблюдения законов и исполнения данных нам обещаний. Мы требуем предоставить нам обещанное жилье, а не предоставить не предлагать непосильную ипотеку на месте нашего разрушенного дома или чужих или чужие бесходные квартиры. Просим вас организовать встречу с жителями домов Куприна 75 и 77, чьи дома были снесены, для обсуждения вопросов, связанных с предоставлением нового жилья. Антон Викторович, мы ждем от вас восстановления справедливости и защиты наших прав. Гарантированных в Конституции Российской Федерации. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube канал Курбанова Лайф. Ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми, як і завжди, лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube канал Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!